Злагоджена робота Сил оборони України ефектно і ефективно відпрацьовує по ворожих нафтобазах противника. Відтак порушує їхню логістику. Єрмак і Умєров поїхали до Сполучених Штатів Америки. покажуть той список цілей, який був, був би ще більш доступний, аби нам дали змогу гатити по них західною далекобійною зброєю. Чи дадуть й не тільки? Говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати і з нами традиційно Борис Тізенгаузен, політехнолог. Чому ми дуже раді? Борися, привіт, слава Україні. Вітаю героям слава. Ну що ж там Борисе, у них уже така естафета того, як палають нафтобази, на одному дні, одному тижні нічого не зупиняється. Горять просто цілими компаніями, сім'ями і естафетами і по кілька днів поспіль. В ніч на 28 серпня вгатили ми по нафтобазі Атлас, що також в Ростовській області. Щоб нафтобазі в пролетарську було власне не сумно. Підтверджує це влучання генштаб збройних сил України І повідомляє, що крім того, вперше був такий дебют в Кіровській області. Власті і наш і до Кіровської області там завдали удару по нафтобазі Зеніт. Тепер там теж сонце в Зеніті, і все палає вже другу добу поспіль. Та ще й польовий артилерійський склад угруповання російських військ запад Воронезькі області теж уразили. Наскільки ось ці такі злагоджені і ефективні ураження дійсно спрацьовують на погіршення логістики ворога, і коли кажуть, що краще гатити не по нафтобазах, а по нафтопереробних заводах, ну це теж потрібно, але і нафтобази дають свій толк. Ну и то, и то нужно уничтожать, безусловно. Значит, что интересно, вот пролетарский комбинат «Кавказ», который сгорел там практически дотла, это комбинат «Росрезерва». Вот комбинат «Атлас» — это тоже комбинат «Росрезерва». В чем отличие? То есть вот эти комбинаты, они, их функция главная, они обеспечивают топливом, Министерства обороны Российской Федерации. То есть это военное топливо, грубо говоря, топливо для войны. На комбинате «Атлас» в 2020 году учения даже проводились «Кавказ-2020» вместе с Министерством обороны, где они отрабатывали отгрузку топлива тремя Способами там, по железной дороге, ну, по, по трубам. Вот я все время говорю, что наши вооруженные силы научили их еще одному способу отгрузки топлива. То есть, вот уже, так сказать, методом горения. Что интересно с этим комбинатом еще, он не такой большой, как тот в Пролетарске, Кавказ. Там было 74 резервуара, здесь 32, ну в два раза меньше. И тут. Он новый. Вот в 2019 году проведена модернизация комбината Атлас. К сожалению, резервуары стоят чуть дальше друг от друга. Не будет оно так, возможно, хорошо гореть, как комбинат Кавказ. Но все-таки там уже разгерметизация резервуаров происходит. В общем-то все движется к тому. А новый и они у себя на сайте очень радовались руководители этого комбината, что в 2019 году вбухали кучу денег и из подземных резервуаров сделали наземные. Ну, то есть те подземные, конечно, было бы гораздо сложнее поразить. Но они сделали такую полезную работу для вооруженных сил Украины и достали, точнее не достали, а новые резервуары поставили. Собственно, вот они как на ладони теперь. Это раз. Еще у них очень интересное сравнение. Когда этот комбинат поздравлял кто-то там с юбилеем, они вынесли это на свой сайт, написали, что комбинат «Атлас» теперь как маяк для всех других. Вот это он сейчас как маяк, в темноте видно, издалека, а тогда еще маяком не был. Поэтому и «Зенит», кстати, в Кировской области, тоже комбинат «Росрезерва», тоже с топливом, со всеми, ну, а туда, на секундочку, Сколько там? 1300 км. Это по прямой? Да. Учитыв... да если... и, и от границы. И... А если учитывать, что не по прямой летит типа, беспилотник, и если учитывать, что мы прямо с границы их не запускаем, то что-то полторы тысячи километров какое-то новое чудо техники преодолело и попало в комбинацию. Причем четыре штуки. Три попали, один там где-то что-то потерялся. Ну, в общем, это совершенно новая веха. Россияне, которые сидели там за поясом тысячи километров и думали, да сюда уже ничего не прилетит, у них что там, лютый на тысячу летит, а бобр тоже, а, ну а сюда-то полторы тысячи, что прилетит? ничего, ну вот, как говорится, встречайте. Поэтому это, это хорошие новости, действительно. Прекрасно, просто і далі будемо руйнувати. Чи допомогло би нам дозвіл від західних партнерів бити більше і по нафтопереробних заводах ворога поїхали говорити про питання зняття на удари по глибокому тилу Російської Федерації міністр оборони України Рустем Умєров і керівник офісу президента України Андрій Єрмак. Єрмаксіенен повідомляє про те, що Умєров у Мірову США зустрінеться зі своїм американським візаві очільником Пентагону Лойдом Остіном, з ким матиме перемовини Єрмак, поки що ще деталізовуються. Єрмакіумірок зустрінуться з американськими чиновниками, щоб спробувати конкретно переконати Білий Дім зняти обмеження на удари зброю дальнього Радіусу Дії по російській території. Вони нададуть список пріоритетних цілей, про яке днями і політику писало та що ми передали цей список конкретних цілей, без яких буде складно змінити хід війни на користь України. Я мала розмову з Ігорем Романенком, військовим експертом та очільником фонду закриме небо над Україною. і Він каже, що нас почують то Вашингтоні так почують і послухають Добре, приму до уваги. Але от чи буде ось це вольове рішення політичне дати добро під великим питанням залишається, чи отримаємо ми на нього відповідь? Окрім того, що нас добре послухають і скажуть, ми з вами до кінця. Але до якого до нашого кінця чи до кінця переможного таки? Ну да, тобто тут може так злучитися, що ми дождемося, коли росіяни уже все, що можна буде поражати, ані уже часть авіації з аеродромів дев'яносто Mm -hmm. Да, подозревают, что так оно может быть, что получим мы разрешение. Но вообще, конечно, удивительно, да, давайте представим, эм, не знаю, там, вторая мировая. Эм, просим у союзников, э, можно ли э, уничтожить там гитлеровские аэродромы, вот там вот. Ну, то это какая-то вообще э, странная история. Понятно, боятся эскалации, понятно... Трамп там еще да, подливает масло в огонь. Третья мировая, все это однозначно, Третья мировая. Какая Третья мировая? Ну вот даже зашли уже на территорию Курской области, комендатуры там создаем. И что? Но ну, оно там ездит по Азербайджанам, оно к Кадырову э, полетело, сидит и говорит: а, еще, говорит, э, сады какие-то открывают там. Ну, в общем. Где третья мировая? Покажите нам ее. Поэтому я вспоминаю очень хорошо э, события годичной давности, когда РДК, э, кстати, очень приятные эти ребята такие, «Легион» заходили на территорию Белгородской области – там все просто под микроскопом рассматривали, что же это у них за винтовки. Они западного ли образца, иначе это будет сразу третья мировая и так далее. И тогда это заходили, напомню, РДК, это граждане Российской Федерации с российскими паспортами, которые воюют за ну, свою свободную Россию и за Украину в данном случае. То есть тогда все рассматривали, сейчас... Регулярная армия на западной технике заходит и что? Ну, Медведев, разве что, там разродится лишним постом каким-то. А, и ничего. Поэтому э, бить можно и нужно. Так война быстрее закончится. Если разрешить нам бить сейчас и э, атаками, и Storm э, Shadow, то вот эта полоса, как говорится, отчуждения, куда россияне вынуждены будут сматывать удочки, она увеличится там на полторы сотни километров, если не больше. Они, в принципе, не смогут защитить такое количество военных объектов, прежде всего аэродромов. Как под землю закопать аэродромы? Это невозможно. Поэтому война закончится быстрее. Но все боятся, что... Путин сейчас опять нажмет или там начнет махать этим чемоданом с кнопкой или еще каким-то там чемоданом. Вот. И э, уже же написали американские СМИ, сейчас не помню, по-моему, Wall Street Journal был это, э, что в, кон, конец 22-го года Путин э, запугивал, специально российские военные вели переговоры о, о, о применении ядерного оружия тактического, специально эти разговоры утекали, э, их слушали, они слишком детально э, некоторые моменты обсуждали. То есть он все понимают, что он запугивал. И, и все равно вот, вот так мы их просим, едем, пожалуйста, на, у нас тут наступают они на Покровском направлении, по, ну, по, по сотни дронов запускают, ну вот сегодня там было 70, э, по сотни ракет запускают в жилые дома каждый день, попадают. пожалуйста, разрешите нам бить по военным объектам. Ну, это вообще какая-то дичь, мне кажется. Ну да, скільки вже можна третій рік повномасштабної війни, одинадцятий той, що розв'язав проти нас Путін. І сві також погоджується з нами, що попри те, що Росіяни відтягнули 90% своєї авіації від, від тих аеродромів, де вона була розташована подалі. Про що ми напередодні дізналися, зокрема із публікації Forbes. але повідомляють єсві, що сотні російських військових об'єктів ще залишаються в зоні досяжності американських далекобійних ракет АТАКМС. і передислокація російських літаків із 16 Зяти російських авіабаз у авіабазні а та не зменшує важливості дозволу Україні використовувати їх проти сотень інших інших російських військових об'єктів. Бориса, можливо, росіяни просто підтягнуть ППО і прикриють важливі для себе об'єкти, чи вони будуть охороняти як саркастично зауважував президент України Володимир Зеленський, дачі Путіна ці системи ППО більше. Но там же остаются еще логистические узлы, остаются склады, которые у них есть. Понятное дело, что ну, дронами, конечно, сложно поражать. Мы, удается нам, да, что склады детонируют. Но это ювелирная работа. То есть работают несколько моделей БПЛА, один вскрывает, другой там, поджигает, и так далее. Но это... Сложно. Ракеты, ну или э, атаканцы, которые кассетные, они их сам Боженька создал для уничтожения аэродромной техники и э, авиации российской. Потому что они кассетные, на большую территорию разлетаются эти суббоеприпасы и уничтожают э, приличное количество российских самолетов. Не будут они играть с огнем, производить часть... Понятно, что дальнюю авиацию, стратегические бомбардировщики, они вообще уже скоро туда за, за полярный круг будут прятать. Вот. Поэтому э, объектов куча остается, по которым можно будет э, и нужно будет запускать э, ракеты. Но э, я думаю, что скорее, тот, я сложу сейчас эти две новости в одну, про наши, mm -hmm. нашу дрон-ракету и про первое испытание баллистической украинской ракеты. Я думаю, что... С такими темпами мы уже свое создадим и будем своим э, бить, пока мы получим там разрешение какое-то. Ну, смотрите, здесь политическая составляющая какая? А, ближе выборы. Если сейчас э, разрешить, ну, посмотрим глазами из-за океана на нас. Если сейчас э, Украине разрешить бить, по, бить ракетами, баллистикой западной, то это может привести к эскалации. Эскалация накануне прямо выборов может навредить э, кандидату от демократической партии. Поэтому лучше не рисковать, ровненько, спокойненько пройти, проехать, либо же дать разрешение, когда уже, в принципе, э, инерционно сложно будет э, отыграть эту ситуацию. То есть, условно говоря, э, получить плюс то есть 5 ноября выборы, да, э, где-то за неделю-две за дать разрешение. Мол, у украины появятся там какие-то успехи, вот оно все как горит, прекрасно. Аэродромы, э, техника российская, Камала Харрис, молодец. Ну, то есть, вот где-то там дать ближе туда. Не смотрят на войну глазами нашими, к сожалению, что нам нужно. Ну, mm -hmm. вот, вот так вот. На жаль, ну бо їм все таки далеко і в них вибори не тільки, але будемо сподіватися на рішучість наших західних партнерів і їхнє розуміння, що Путіна треба перемагати і закінчувати з ним, тому що його, якраз і його імперські амбіції, не зупинятимуть ні океани, ні інші територіальні об'єкти, допоки не зупинимо ми за допомогою союзників на кримському мосту. Встановили, посиливши його захист, захист. так принаймні думають окупанти, самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс панцер С 1 Це Далеко, звісно, не перше, що розташовують на мосту біля нього, під ним навколо нього. Баржі мішені там були, бонові загородження, про які ми десятки разів говорили. Плавзасоби різноманітні там, і отак вони думають, що їм якось вдасться в захиститися від того, від неминучості закінчення цієї незаконної зайвої конструкції її існування. А оце, що вони прям на мосту, вони б ще в себе на голові його помістили. Я так розумію, що там напевно. Зіхрід долучається до нашого ефіру, і ми йому можемо усміхнутися і передати вітання. Це песик Бориса Тізенгаузена, який теж люто не любить окупантів і допомагає нам з ними боротися своїм існуванням, але так мені здається, що панцири С 1 ніяким чином не допоможуть росіянам побороти закінчення кримського мосту. Да, прошу прощення, храпіт Зігрі, але я. я нічого не можу з цим подіяти. Вот. Что касается панциря, ну это прекрасно, когда россияне, которые едут по мосту, главное, чтобы он был виден, по мосту понимают, что он ну, не просто так там стоит и в любой момент ждут удар. И вообще Путин сотворил, милитаризировал Крым и все, что к нему примыкает, вот эта незаконная конструкция в виде моста. Оно все должно быть, как минимум, там вот натыка, утыкано этими панцирями э, С 300, С 400 не просто так, потому что вот оно сейчас может прилететь откуда угодно ракета, это будет дрон, это будет приплывет бэк и ударит по опорам. То есть вот это все, оно это точно так же помните, как панцирь затаскивали на крышу Министерства обороны в Москве э, когда-то. Я не знаю, может, они их там до сих пор держат. Mm -hmm. То есть это говорит о том, что война уже здесь. Ну, с Крымом там все ясно, понятно. А то, что на Москву полетит в ближайшее время, это тоже факт. Мы видим, что э, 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 зенит-комбинат, он гораздо дальше находится. До Москвы 800 км, а туда полторы тысячи. Поэтому все будет. И в принципе, я вот смотрю, в последнее время наблюдаю за Путиным, отвратительное зрелище, конечно, это за этим дедом смотреть, но приходится. Он как-то не уверен стал очень. Раньше там сел, мы, там, мы вам покажем декоммунизацию, мы вам сейчас устроим, мы вам там то, это. А сейчас то видео, помните, которое Кремль выложил без звука, где он с Герасимовым сидят один у одного выражения лица деревянного солдата Урфина Джуса, а у второго, второй вообще как будто деда поймали за за, за каким-то непотребным заданием. Он вообще какой-то растерянный, потерянный. Звук убрали, потому что, скорее всего, там может быть и лексика какая-то была не очень, а может просто, ну ужасно это выглядело. Но э Остается Россия все еще с техникой, с мобилизационным резервом, с гнусными абсолютно дружбанами Путина по диктаторскому клубу. Вот сегодня информация была, что Северная Корея ему там миллионами отгружала снаряды просто. Ну, то есть там уже мы это знали, но в каких объемах, масштабах там, да. То есть вот оно, как получается. И останавливаться. Он не намерен. А, а вот остановить его можно. Можно ведь остановить, если разрешить бить по российской территории. Так, однозначно, все по колу по вертаємося. Які на зага зараз настрої в Криму, тому що підраховують, що росіяни завозять якихось пропагандистів, бо ніхто вже не вірить в міцність російського режиму. «Жовта стрічка про це повідомляє, що панічні настрої є серед пересічних росіян. Їх треба буцімто підбадьорити. Тому, зокрема, в Сімферополь завозять ось таких проросійські налаштованих активістів, так би мовити. Але і з іншої сторони Liberate Crimea, правозахисний рух повідомляє про те, що українці виїжджають зараз з Криму. По воюющие с начала активных боевых действий и переследований врага, проверяют телефоны, прозондовывают про настрои и не только? Они еще сейчас там норму приняли, закон собирается принять, что будут землю раздавать в Крыму а, тем, кто контракт с Минобороны заключает. Но раньше была норма, что а, только крымчане, которые идут воевать, получают участки, а теперь все со всей, так сказать, рассеюшки. Ну а кто это будет? Понятное дело, что там и зеки будут, там и всякий непотреб, который за деньги пошел воевать. Ну, в общем, вот таким контингентом они планируют заселить Крым. Я не думаю, что там местные сильно будут этому рады, но чтобы они там не принимали, какие нормы, как там неправильно пишут в комментариях, ну там метр на два мы им точно участки организуем. Там, ну это такие проукраинские, про кто в Крыму еще остался. Ну а, честно говоря, Аксенов там тоже э, делает вид, что все в порядке, но флот ушел. Э, авиация перебазировалась, точнее перебазировали авиацию. С западного поснимали еще и системы ПВО с запада Крыма. Перебросили все, что могли туда на защиту Керченского моста. Там дооборудовали аэродром один сейчас. И, в общем, так такое ощущение, что вот с запада все плавно перетекает военное барахло на восток и в район Керченского моста. И там они будут какие-то кольцевые системы обороны строить, ставить, чтобы, не дай бог, мост не разрушили. А с Крымчанами там где-то Севастополь, Ятас забить на них, забрать оттуда системы ПВО, там они не нужны. Вот мост, это да, это игла, это, это прелесть просто путинская. Була. вони взагалі якось це запісно роблять. Ось тут а, перевірки будуть і закриваються в'їзд, взагалі до Курчатова, де Курська АЕС, наприклад, да, після того як Гросі її відвідав і занепокоївся там чимось. Але я нагадаю, що 6 серпня наш рух по Курській області триває, а вони тільки надумали в'їзд до Курчатова закрити. Вони сподіваються, що ось такі і недолугі заходи обмеження чимось врятують. Да, думаю, ну а смотрите, як э, Грозці та. Ядерный инцидент может произойти. У него там глаза-то раскрылись почему-то на Курской АЭС, а на Запорожской что-то не вижу, не, э, горит охладительная башня, да не в курсах, там, может, кто-то спичку бросил случайно. А вот там, на Курской, да, во-первых, там реакторы, такие же, как в Чернобыле были, во-вторых, они не защищены. То есть Гросси же сказал, что фактически реакторы Курской АЭС э, находятся в обыкновенном здании. То есть если что-то там произойдет, будет беда, беда и так далее. Э, ну вот теперь почувствуйте, прочувствуйте на себе. А если Курская АЭС, она, по-моему, третья по мощности в России. Если она выйдет из строя, Миллионы просто без света там у них останутся. Миллионы. Mm -hmm. Это будет blackout невиданный не до, до сели в России. Поэтому, конечно, волнуются, конечно, нервничают, переживают. Ну а что поделать? Кому сказать спасибо знают. Путину. Путину туда. До Кремля. До Кремля. Спасибо Путину за это. И буквально хвалина. Дурова посадят. Нет, я не думаю, что дурова посадят, но. Какие интересные факты, оказывается, вскрылись. Да? Что он Россию несколько десятков раз я пос десят. посещал. 50, Россия. да. А, что у него брат, оказывается, брат, который э, тоже, ну не тоже, а я так подозреваю, что вот эту систему шифрования Сквозного это именно он со своей командой разрабатывал. Он гений э, такой математический. И он в России живет, оказывается. Угу. Семья Дурова, родители тоже в России. То есть, э, а как вот, объясните мне, Дуров рассказывает, что Телеграм полностью там я никому не даю данные, я даже уехал из России, написал, как он заповедь, заповедь 7 пунктов, написал, почему я не, не, не вернусь в Россию, а 50 раз вернуться. 50 оттенков Дурова, да. И как, если у тебя в заложниках там брат, семья твоя, мы же знаем, что Путин первое, что использует, это семью. То есть ну, здесь очень много вопросов возникает, насколько оно все было именно так, как говорил Дуров, специально разнес в пяти странах серверы, а все защищено, ни с кем я не сотрудничаю, ни с какими э, спецслужбами и так далее. Вот как, как оно оборачивается. Mm -hmm. Ордер, кстати, и на брата тоже выписано, mm -hmm. на mm -hmm. брата Дурова Николая. Ще політіко про це повідомляла. Добре, тут будемо стежити наступного тижня. Продовжимо обговорення і цієї теми. Дякую вам, Борисе, безмежно за вашу аналітику, за ваш час, за те, що завжди для нас його знаходити за ваші фахові коментарі. Звісно, до зустрічі і зігр до вітання. Так, да, ван лежить. Передам. добре дякую. Папа, Борис Тізенгаузен, Зенгаузен, ірина Узнова, звати мене хочете чути і знати більше. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб Бориса великими синіми літерами. Тізенгаузен зенгаузен та відео Бориса теж можете дивитися і на нашому Ютубі, і на нього теж відтак підпишіться на Ютуб 24, четверто, сім з мільйони. Нас майже дякуємо кожному за довіру, за ваш час і за те, що ви обираєте нас. А ми працюємо, звісно, для вас. Бережіть себе, вірте, збройні сили України. Побачимось і переможемо.